Здравствуйте, меня зовут Сергей Медведский, мы на канале Текстиль Эксперт, и тема сегодняшнего эфира – микроволокно. Что это такое, что такое острова в океане, яблочный пирог и главный вопрос, почему же тряпочка из микрофибры стоит очень дорого. Итак, совсем относительно недавно на нашем рынке появились изделия, которые называются правильно изделия из микроволокна. Народное название – это микрофибра. В принципе, это одно и то же, потому что microfibers на английском языке – это микроволокно. Это волокно начали изобретать еще в 1950-х годах. Первые разработки были японскими, когда ученые задались целью получить очень тонкое волокно, которое намного тоньше всех известных натуральных и химических волокон. 20 сложных лет понадобилось ученым, прежде чем появилось первые волокна, назывались они Ultrasute. Японская фирма Toray выпустила это волокно, и было оно предназначено для искусственной кожи и искусственной замши. После этого технологии по получению микроволокон стали распространяться в Корею, в Европу, Швецию. Появились фирмы, которые стали выпускать самые разнообразные микроволокна. Следует сказать, что микроволокно – это достаточно общее понятие, потому что нет такого сырьевого состава микроволокно. Микроволокно, оно тоже состоит из какого-то сырья. Оно может быть полиамидное, полиэфирное, может быть модальное, но чаще всего из смеси разных компонентов. То есть микроволокно – общее понятие. Так сколько же это микроволокно? Что такое микро? Что означает эта приставка и что из себя представляет по толщине это волокно? Обратите внимание, что линейная плотность человеческого волоса примерно 1 текс. Примерно, плюс-минус. У кого-то волосы тоньше, толще. А микроволокно по общепризнанной классификации не более 0,1 текса. То есть даже самое толстое микроволокно в 10 раз тоньше человеческого волоса. Это фотография человеческого волоса, это фотография микроволокна диаметром 2 микрометра. Но это самые толстые микроволокна 0,1 текс, обычно они тоньше. Для чего применяются микроволокна, как их получают, с этим сейчас мы и будем разбираться. Нужно понять, что нету натуральных микроволокон. Любое микроволокно, оно химическое, получено химическим путем. Независимо от того, искусственно оно или синтетическое. Существует достаточно много разработанных в мире технологий получения микроволокон. Сегодня мы туда с вами не идем, в эту степь. Есть технологии прямого формования, когда сразу при формовании из расплава получается тонкое волокно путем вытягивания. Метод частичного растворения, метод разделения компонентов, метод сверхвысокой вытяжки, когда волокно вытягивают до такой степени, что становится очень тонким, метод турбулентного аэродинамического формирования и другие. Мы сегодня рассмотрим несколько методов, наиболее интересных, наиболее широко применяемых в мире, метод разделения компонентов и метод частичного растворения. Итак, поехали. Первый метод, который мы рассмотрим, называется метод частичного растворения или называется Sea Island Fiber, который я перевел как острова в океане, хотя это не очень правильно. Правильно это острова в море, но острова в океане красивее звучит, правда? Как по роману одного известного нам писателя Эрнеста Хемингуэя. Что же это за технология такая, с таким красивым романтичным названием «Острова в океане»? Для начала, так как меня слушают не только профессионалы, нужно вообще хотя бы пару слов сказать, как получают химические волокна. Наиболее простое сравнение, которое приходит в голову, это домашняя мясорубка. Вот представьте, что в вашей мясорубке вместо фарша с булочкой и с луковичкой у вас находится расплав полимера, такой расплавленный пластик. И вращая рукоятку, через каждое отверстие выходит одно волокно. Одно волокно, второе волокно, третье. Эти волокна бесконечной длины. Точно так же формируются и химические волокна. Поршень продавливает этот расплав или раствор полимера через фильеру, откуда выходит бесконечное волокно. Когда это волокно выходит бесконечное, оно застывает на воздухе и превращается в волокно. Остается только собрать эти волокна, намотать их на упаковку, и мы получаем комплексную химическую нить. Примерно так же получают и микроволокна.
Но как же сделать их настолько тонкими? Вот для этого и существуют эти технологии. Само отверстие фильеры очень маленькое, оно может составлять десятые доли миллиметров. Но нам нужно получить еще более тонкое волокно. Итак, посмотрим, как выглядит вот это волокно, которое называется Sea Island. Оно состоит из двух полимеров. Один полимер я обозначил буквой А, второй буквой Б. Это может быть, например, полиэтилен терефталат, известный нам под названием полиэфир или полиэстер. Это компонент Б. Компонент Б это будет остров. А океан это будет компонент А или сополимер полиэфира. Итак, у нас есть серенький цвет это море или океан, и зелененький цвет это остров. Каким же образом получают это микроволокно? Оно также, этот расплав, продавливается через фильеру, только фильеры очень сложные, само оборудование намного сложнее, и каждое отверстие в фильере, из него будет вытекать одно волокно. И вот в этом одном волокне будет и море, будут и острова. После того, как волокно сформировали, то есть продавили расплав через фильеру, собрали эти волокна, получилась сама нить. А дальше начинается самое интересное. Посмотрите, как выглядит это волокно под микроскопом при очень большом увеличении. Итак, вот они острова, а вот оно вокруг моря из другого полимера. А дальше делают вот что. Специальным составом тот полимер, который представляет себе море или океан, он растворяется. И у нас остаются в волокне только острова. Итак, продавленное волокно, а затем растворение той части, которая является морем. Вот в чем смысл технологии. То есть получается, из одного волокна, которое вышло из одного отверстия фильеры, мы получили много-много очень тоненьких волокон после того, как растворился один из компонентов. Вот такая вот интересная технология. При увеличении в 4000 раз вот так вот выглядит это волокно. А количество островов может быть разное, от 20 до 40 наиболее частое, но теоретически возможно и до 1000 островов. Это будет ультра-супер-мега тонкое волокно. Компоненты, которые представляют собой остров и океан, тоже могут быть разные. Это и полиэфир, это и полиуретан и другие. Вот так вот выглядит при очень большом увеличении вот эти полученные тоненькие микроволокна. Какой же толщины получается микроволокна? От 0,05 до 0,15 ден. Это до 180 раз тоньше человеческого волоса. Представляете? Если перевести это в тексы, это 0,055, 0,0167 текс. Представляете, насколько тонкий? Человеческий глаз такие волокна уже не видит, их не видно. Настолько они тонкие. Но тем не менее из этих волокон получают комплексную нить. Из комплексной нити можно сделать ткани, можно делать трикотаж и какие-то изделия. А что же будет, если в этой же технологии мы растворим не море с океаном, а растворим острова? Действительно, есть такая технология, если зеркально перевернуть компоненты и из легко растворяемого компонента сделать остров, а основной компонент у нас будет океан, то растворив эти острова, мы получим волокна с полостями, так называемые hollow fiber. Hollow от английского слова полый. Волокна, в котором может быть разное количество полостей. По таким технологиям получают действительно полые волокна, полиуретановые, стеклянные, по таким технологиям и другим. Используются они как наполнители для подушек, одеял, как утеплители и так далее. Вот такая еще технология, но сегодня мы так чуть-чуть ее коснулись. Переходим ко второй, не менее интересной технологии получения микроволокон. Называется она Segmented Pie. Я ее перевел, опять же, дал вольный перевод, я назвал ее яблочный пирог. Смотрите, какой тут аппетитный пирожок здесь на картинке. Как же работает эта технология? Опять же, мы опять будем какой-то расплав продавливать через фильеры. Здесь фильеры тоже очень сложные. И видите,
сама форма фильеры похожа на этот пирожок. Она такая сегментированная, и в середине у нас звездочка. А то же самое, полученный расплав продавливается через фильеру, получается волокно, а потом каким-то образом оно превращается в микроволокно. Как же оно превращается? Дело в том, что по этой технологии волокно тоже состоит из двух компонентов. Первый компонент, видите, вот эта вот звездочка. Звездочка. Вот она. Как правило, это полиамид или капрон. Это волокно с сечением в форме звездочки, которое готовится заранее. А затем это волокно погружается в полимер второй, например, это полиэфир. И, соответственно, этот второй полимер, полиэфир, он облепляет эту звездочку, заполняя вот эти отверстия между ее лучиками. Но то же самое, что представьте, вы палец погружаете в банку с медом, и этот мед облепливает весь ваш палец. Вот так же и здесь. Полимер полиэфирный заполняет вокруг вот это вот сечение звездочки или снежинки. Эти два полимера, полиэфир и полиамид, должны обладать достаточно плохой адгезией, сцеплением, для того, чтобы они легко разделились впоследствии друг относительно друга. Итак, после того, как получили вот это волокно, сформовали, оно продавливается через филеру, нам нужно разделить эти два компонента, и эти волокна обрабатываются струей горячей воды или воздухом и так далее. Что происходит? Отщелкиваются вот эти вот треугольнички, треугольные сектора, отщелкиваются от самой звездочки или снежинки. И вот смотрите, легким движением руки мы получили из одного волокна сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. 8 сегментов полиэфирного волокна. И у нас еще осталась звездочка. Мы одно волокно разделили на 9 тонких волокон. Соответственно, мы получили микроволокно. Вот такая вот интересная технология. И вот так это волокно выглядит при очень крупном увеличении. Сегментов может быть разное количество, от 4 до 32. Опять же, от этого будет зависеть, сколько долек у этого пирога, насколько тонкие получаются микроволокна. Линейная плотность такая в ДНИ от 0,15 до 0,2, в тексах 0,0167, 0,022 текса до 60 раз тоньше человеческого волоса. Вот такие две интересные технологии получения микроволокон в мире, они применяются чаще всего. Дальше, как я вам говорил, комплексная нить, и начинается производство любых текстильных изделий. Какими свойствами обладает микроволокно и почему? Ну, посмотрите вот на эту картинку. Мы возьмем пряжу одинаковой или нить одинаковой линейной плотности. Ну, пускай будет там 10 текс. Но если мы возьмем нить 10 текс из обычной пряжи, в ее сечении будет там 50 волокон. А если мы возьмем такую же нить 10 текс из микроволокна, в ее сечении будет уже 500 волокон. К примеру, я абсолютно говорю любые цифры, но смысл в том, что волокон в сечении гораздо больше. Именно это большее количество волокон в сечении и их сложная форма, вот такая изрезанная, это звездочки, треугольнички, снежинки, и обуславливает свойства микроволокна. Итак, первое свойство, которое присуще изделиям из микроволокна, это равномерность. Действительно, волокон много, нить и изделие будет смотреться равномерно. Действительно, это так. Мягкость ткани. Много волокон, волокна гибкие, жесткость низкая. Действительно, изделие, ткань, трикотаж будет очень мягкая из микроволокна. Хорошая драпируемость. Конечно, если у нас мягкая ткань, мягкое изделие, они хорошо образуют складки, хорошо облегают тело. Без сомнения. Высокая разрывная нагрузка. Конечно, чем больше волокон в сечении, тем больше суммарные силы трения возникающие, тем больше будет и разрывная нагрузка, несомненно. Едем дальше. Гигроскопичность. Конечно, это одно из основных преимуществ такой ткани. Посмотрите, как много промежутков между волокнами, какая изрезанная структура самого волокна. Конечно же, будет хорошо впитывать влагу, хорошо ее собирать, влага будет проходить между всеми этими волокнами и трещинками.
Представляете, что изделие из микроволокна может впитать влаги в 8 раз больше собственного веса. Поэтому, конечно, оно будет очень гигроскопично. Быстро сохнет, разумеется. Влага не проходит внутрь самого волокна, она остается между волокнами. Встряхнув, выкрутив, изделие очень быстро высыхает. Пылепоглощение. Опять же, благодаря большому количеству промежутков между волокнами, оно хорошо вбирает пыль, масло, любые загрязнения. Хорошая теплоизоляция. Да, воздух задерживается между волокнами, соответственно, будет обладать хорошей теплоизоляцией. И низкая пилингуемость. Конечно, как правило, из микроволокна делают комплексные нити. У изделий из комплексных нитей пилингуемость, в принципе, и не может быть высокой. Посмотрим, где же применяют микроволокна и изделия из микроволокна. И первое применение – это товары для уборки. Здесь, конечно, равных нету. И действительно, изделия из микроволокна очень подходят для уборки. И здесь имеют все преимущества по сравнению с обычными тряпочками, там, полиэфира, хлопка и так далее. Почему? Смотрите вот на эту картинку. Вот у нас изделие из обычного волокна. Да? Волокно что делает, когда мы вытираем пыль этой тряпочкой из хлопка, например? Просто пыль налипает на пряжу, на волокно. Причем не вся. Что-то налипло, что-то не налипло. Если же у нас изделие из микроволокна, этих расстояний гораздо больше. Вот эти вот расстояния между лучами звездочки, между самими микроволокнами. Расстояний больше, значит, пыли собрать сюда может, масла или какого-то загрязнения гораздо больше. Почему? Те, кто пробовал, знают, что тряпочками из микроволокна гораздо лучше вытирать пыль, мыть окна, быстрее, удобнее. И это все оправдывается именно вот этими свойствами. Поэтому смотрите, из микроволокна делают швабры, изделия для мытья, различные салфетки, протирочные средства, а также салфетки для протирания мониторов, очков, экранов и так далее. Почему это удобно? Потому что волокно тонкое, оно хорошо протирает, хорошо собирает все загрязнения, кроме того, не царапает. Потому что если посмотреть под микроскопом, обычная ткань вот такая, она, если из хлопка или из химического волокна, она оставляет микроцарапины. Микроволокно же таких микроцарапин не оставляет. Итак, первое место – товары для уборки, без сомнения. Кроме того, используется микроволокно для производства различных банных изделий, банные принадлежности, это полотенца, халаты и так далее. В чем здесь преимущество? Много может впитать влаги, я вам сказал, в 8 раз больше своего веса и быстро эту влагу отдает, быстро сохнет. То есть полотенце легкое за счет применения микроволокна, впитывает больше, высыхает быстрее. То же самое и с халатами. А посмотрите, вот на этом примере мы видим вот это вот одно микроволокно, которое разделяется, да, мы сказали, на 9, ну, к примеру. Таких несколько волокон собирают, получают комплексную нить. Несколько комплексных нитей скручивают, получают пряжу, из пряжи вяжут трикотаж. Представляете, сколько на одном квадратном сантиметре трикотажа будет волокон. Вот почему и впитывание хорошее, и влагопоглощение, и отдача происходит очень быстрая. Что у нас дальше? Где применяется еще микроволокно? Постельное белье. Почему? Приятное, мягкое на ощупь. Искусственная замша, то, с чего начинали японцы. Микроволокна образуют вот эти вот маленькие-маленькие бархатистые ворсинки, благодаря чему искусственная кожа выглядит как натуральная. Фильтры. Долго объяснять не надо. Представьте, или у вас в фильтре, грубо говоря, 10 волокон, или у вас фильтрует 200 волокон. Конечно, тонкость фильтрации для фильтров из микроволокна будет гораздо выше, поэтому они применяются во всех областях техники и технологий. Мебельные ткани. Опять же, мягкая, бархатистая поверхность, красивый внешний вид, очень удобно, поэтому нашли применение в производстве мебели. Спортивная одежда. Почему спортивная одежда? Быстро впитывает, вы потеете, пот впитывается. Быстро высыхает после стирки, обеспечивает комфорт при ношении. Точно так же и для верхней одежды хорошая теплоизоляция, хорошая воздухопроницаемость.
А нижнее белье делают из микроволокна, бесшовные трусики, бесшовные бюстгальтеры, тоже очень широкое применение. И даже спортивные товары, например, мячи не из натуральной, а из искусственной кожи, этот мяч быстро впитает его поверхность и пот с ваших рук, и воду, если вы играете, например, в пляжный волейбол и так далее. Вот такое широкое применение у изделий из микроволокна, за ними действительно будущее. Они по тактильным ощущениям напоминают натуральные волокна, поэтому пользуйтесь на здоровье. Ну и теперь вы поняли, почему такое изделие не может стоить дешево. Почему даже обычная тряпочка для мытья окон стоит дорого. Посмотрели, какие сложные технологии именно для формования и отделки этих волокон. Надеюсь, вам было интересно. С вами был Текстиль Эксперт. Всем привет, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч.